Всем привет! Сегодня у меня на ремонте компьютер Turbo X, модель W550EU. Это компьютер вообще-то Clevo, но у нас они называются Turbo X. Пришел он с проблемой: нет реакции на кнопку. При подключении блока питания лабораторного потребление стоит по нолям. Замечено, что отсутствуют винты снизу крепежные для завеса, соответственно пластик отходит и возможно нарушен разъем, целостность разъема. Поэтому давайте вместе с вами разберем и посмотрим, что не так. Берем коробочку. Поехали. Обычно кулер прикреплен к этой крышке, поэтому я так аккуратно это дело приподнимал. Так, что мы здесь можем посмотреть? Где на чем замерить? На дроссельках, но скорее всего, что здесь мы ничего не обнаружим. Входные мосфеты тоже у меня, по идее, там. Ладно, раз уж разобрал, лезем дальше. Слушай, давайте шлейфика натянем. Обозначим антенку вайфайскую. Ну, модели, конечно, это модели. Тут не надо было шлейфать. Так. Занимаем верхнюю крышку. Здесь аккуратненько все эти шлейфы вытягиваем. Вот 3 шлейфа. Скорее всего, вот этот завес, вот он так изгибается, и он замкнул нам на материнской плате что-то. Давайте добираться дальше. Сейчас я микроскоп как опору экрану. Ой.
Здесь меньше с плюсиком, здесь больше. Это у нас что-то здесь датчик холла так отшельничает. Странно, но здесь прослоечка у нас не должно было бы замкнуть. Вот это у нас датчик холла на островке плавает. Ой, блин, все. Такое все жидкое. Блин. Так, пока это в сторонку. Давайте посмотрим, что же у нас с напругами. Здесь используется обычный штекер Toshiba. Так, мультиметр. На штекере есть 18 вольт. Едем дальше. Дальше у нас вот этот вот дроссель. На дросселе тоже присутствует. Давайте попробуем выяснить, где у нас дежурка. Скорее всего, вот эти дросселя, что ли? Или вот эти два. Сейчас мы посмотрим, что у нас здесь. Здесь у нас видно. Здесь 3,3 есть, а здесь фигушки у нас есть. Здесь у нас нифига нету. А здесь что? Плата прогибается, блин. Здесь у нас ничего. Здесь тоже ничего. Здесь ничего. Здесь ничего. Так, если у нас это дежурка, тогда это у нас шинка, по идее. Вот это ключики. Так, вот. О! А как эта лампочка загорелась? Что-то я не понял юмора. И потребление началось. Потребление пошло, народ. Блин, ну, вот мистика какая-то. А вот нету потребления. Наверное, лампочки нету. Точно. Так, что-то у нас вот здесь. Я нажимаю. И лампочка вот загорается. Не очень понятно мне, что это такое. Нет потребления. Так, чуть вниз, влево, вправо. Вот вниз и пошло потребление. Вот она лампочка. Так, а на ключах у меня что? Ничего. Походу здесь идет формирование только 3,3, что ли.
Да. 3,3 вольта. Больше ничего не поднимается. Потребление есть. Получается, все-таки что-то в штекере выдрано. Да. Где-то, наверное, пробой. Так. Ну, визуально ничего не видно. Сейчас нет. Сейчас есть. Да, все-таки, наверное, в штекере. Ну ладно, заменим. Ну, странно, что тестером промеряется. А сейчас нету ничего. А тут, где у нас вывод? Вот здесь. Десять. Какая-то фигня. Сейчас есть. По-моему, я видел. Сейчас я посмотрю микроскоп. Мне кажется, что дроссель вот здесь, в обрыве. Да. Вот этот дроссель. С этой стороны обрыв. Так как здесь был завес, именно с этой стороны, и когда открывали, плата очень тонкая. И получалось так, что она сгибалась. Почему на штекере было 10 вольт, даже если здесь на всякий пожарный пропаяю еще штекер.
Так, сейчас все ножки пропаяю, чтобы быть уверенным, что с этой стороны у меня проблем нет. Нет, температуры не хватает. О. Сейчас еще этот диодик. Молодцы, что предусмотрели вот эту наклеечку. В противном случае было бы ой-ой-ой. Так, давайте посмотрим сейчас потребление. 0,5. И лампочка горит. Где у меня включение? Здесь аж 4. Скорее всего, лампочка еще. Я очкую. Раз, два, три. Да нет, все правильно с этой стороны. Вот пошло потребление 1,80 А. Вот горячий. Все, запуск есть. Так что вот я включил. На изгибы не реагирует. Все отлично. Дальше я протираю, меняю термопасту, термоинтерфейс, чищу кулерок и собираю все в кучку. Так что вот такой вот легкий ремонтик. Ну что ж, на этом этапе мы готовы.
Я пошел все это чистить и снова вернусь.
Пошло сразу потребление для заряда батарейки. Включаем индикатор, загорелся. И на экране тоже появилось изображение. Ну что ж, на этом ремонт считаю законченным. Всем пока, до новых встреч.